¿Quién ha estado en México? Поднимите руку, кто был в Мексике. Ok, 3 personas. 3 человека, хорошо. ¿Quién quiere ir a México? Кто хочет в Мексику? Yo también. Ya te llegaste. Ok. ¿Y qué les gusta de México? Что вам нравится из Мексики? Фатима Тиррук, скажите. El cine. Кино. Comida. Еда. Cultura. Temperamento. Ok. Tacos. Барбакоа. Знаете, что такое барбакоа? Cactus. Los mexicanos por toda la cultura universal. Toda la cultura de México. Пирамидес. Los mexicanos se interesan por la cultura universal. Мексиканцы любят универсальную культуру. Exactamente. ¿Y qué más? И что еще? Sombrero, ok. Sombrero. El sombrero, ¿qué más? Chile. El chile. Pica. El chile, ok. ¿Quién come comida picosa? Así. Кто ест острое? 1, 2, ¡oh! ¡Muchos! Вы прям мексиканцы. ¿Y quién no puede comer А comida кто не picosa? ест острое вообще? Ok. Совсем. Ok, mucho. Yo no como. No comen nada. Всегда приезжал в какой-то, значит, забегалка еды там, и все спрашивают, что у вас есть без перца, в первую очередь. Если, нет, там всегда что-то было, но один раз в жизни только ничего не было, и я уехал. Tequila, ajá, sí, claro, el tequila es famoso. Ok, hoy vamos a presentarnos. Yo me llamo Xiomara Briseida Delgado Reynoso. А меня зовут Алексей Владышевский. Y yo soy nacida en México, en la ciudad de Toluca. Я родилась в Мексике, в городе Толука. Me gusta mucho vivir en Moscú. Мне очень нравится жить в Москве. Yo ya tengo viviendo en Moscú 17 años. Я уже 17 лет живу в Москве. Y yo sé que ustedes quieren escuchar español. И я знаю, что вы хотите слышать на испанском. Por eso hablo con ustedes en español. Поэтому говорю с вами по-испански. Y mi esposo habla con А ustedes мой en муж с вами говорит по-русски. Nosotros llegamos aquí con una idea, Мы приехали сюда с некой идеей. con una visión. А есть Y esa visión era poder ayudar a las personas a conocer más sobre И México. эта идея у нас была о том, чтобы дать людям знать больше о Мексике, Que conocieran cómo somos los mexicanos, чтобы знали, какие мы мексиканцы, cómo es nuestra cultura, какая наша культура. y en realidad somos como primos de los rusos. И в действительности мы как двоюродные братья русских. Algunos se sorprenden porque, bueno, los mexicanos son morenitos, Некоторые удивляются, ojos negros, потому что, говорят, мексиканцы же смуглые, низкого роста. y los rusos no, son rubios, altos, ojos grises. Высокие, белые, серые глаза. Del lado europeo, ¿verdad? De este lado. С европейской стороны особенно. Pero, ¿qué pasa con nuestro ADN? А что происходит с нашим ДНК? Resulta que hay una conexión Оказывается, что есть entre los rusos, los mexicanos y los соединение между peruanos. русскими, мексиканцами и жителями Перу. Y descubrieron que somos como primos. И изучили и обнаружили, что мы как бы двоюродные братья. Y yo decía, no, está Я думал, да не claro. может быть, это очень странно. Pero cuando lo vi por primera vez dije, ay, él Но es mi когда я esposo. впервые его увидела, я сразу сказала, это мой муж. O sea que México y Rusia es muy lejos, pero hay algo, una Мексика и conexión. Россия вроде бы далеко, но есть какое-то соединение. Y cuando conocí a los rusos me di cuenta que tienen mucho con los mexicanos. Я познакомилась с русскими, я увидела, что у них много общего с мексиканцами. Al principio no te hablan, así como que... Сначала они хотят с тобой вести разговор, как бы очень серьезно. Pero ya cuando te conocen, no, ya. Как только ты с ними знакомишься, все, ты уже... Te pasan a la cocina. Уже пропускают тебя на кухне сразу. Te dan de comer ensaladas. Кормят тебя салатами, тортами, чаями. Y ya terminas hasta en la habitación, ¿no? И все, и даже пускают тебя в свою комнату. Sí, o sea, o sea, quiere decir que ya te sientan ahí como eres de la familia. Да, они тебя уже, с тобой уже обращаются, как будто ты член семьи. Sí, o sea, ya eres amigo. Ты уже друг. Y los mexicanos son iguales. И мексиканцы тоже такие. Sí, pero los mexicanos sí sonríen.
Но мексиканцы изначально тебе улыбаются, siempre están contentos. всегда довольны. Y cuando llegas y tú le dices, oye, ¿qué crees? А когда Tengo ты hambre. приходишь и говоришь, слушай, я голодный, Y esta persona no la conoces. но это человек незнакомый. Él te dice, vamos a comer. Я говорю, да, давай пойдем покушаем. Sí, y siéntate. Садись. ¿Y de dónde eres? De Rusia. Ты откуда? Я из России. Mira, hay salsa. Смотри, вот это соус. Y come tacos, sí. Ешь такосы. Mañana vamos con mis amigos. Завтра пойдем с друзьями. Hoy en la noche vamos con mis papás. ¿No? Сегодня вечером пойдем с Y mis моим primos. родителем. Y ya. Познакомимся. Entonces, es muy semejante los mexicanos con И это nosotros. очень сильно похоже на быт русских. Pero bueno, después de este Ну ладно, после pequeño такого маленького momento de conocernos, момента, чтобы познакомиться, vamos a hablar de algo más profundo. давайте поговорим о чем-то более глубоком. Nosotros somos representantes de una institución rusa que se llama Movimiento Gnóstico. Мы являемся представителями некой школы, организации, которая называется «Гностическое движение» в России. Y además nosotros, Кроме того, мы, nuestra institución está registrada legalmente aquí en Rusia, se llama Movimiento Gnóstico. наша организация здесь зарегистрирована в России официально. La sede mundial de este conocimiento se encuentra en México. Штаб-квартира мировая находится в Мексике. Esta escuela se encuentra a nivel mundial, Школа на мировом уровне. desde toda Latinoamérica, Europa, Asia. Латинской Америки, Европы, Азии. Y él es el director nacional. Он Yo директор. me encargo también de dar conferencias. И я тоже преподаю. Estas conferencias son en ruso, en inglés, en Эти español лекции y en otros проводятся на idiomas. русском, английском, испанском, на других языках. Y el fundador de esta escuela se llama Samael Ongo. Основатели этой школы зовут Самаэль Онгор. ¿En qué consiste esta enseñanza que vamos a conocer hoy? В чем заключается это учение, о котором мы тоже сегодня познакомимся? Es un conocimiento que te abre Это знание, которое тебя открывает. los enigmas de la historia. Загадки истории. La cultura tiene sentido. Культура имеет смысл. No nada más vas a ver piedras y Ты не pirámides, только видишь камни и пирамиды, sino vas a entender а ты будешь понимать, qué hacían en esas pirámides, что делали на этих пирамидах, por qué las construyeron, почему они их построили, a quienes rendían culto, кому они реально поклонялись, quiénes vivieron en aquella época, кто жил в ту эпоху, cuál era el nivel de conciencia para entender el каков был universo уровень y a sí сознания mismos. людей, чтобы понимать Вселенную и самого себя. Es muy interesante, ¿no? Это очень интересно, не так ли? Es como si nosotros fuéramos rusos Что как бы если мы русские, y decían la gran Tartaria. и нам спросили Великая Тартария, ¿Quién me podría hablar de la кто бы мог gente, рассказать о людях, кто это los dioses, sus о богах, о их sentimientos, чувствах, sus о construcciones? конструкциях, строениях, No, ¿verdad? Pues es como Нет. que как бы... solo una persona experta que ha dedicado su vida a ese эксперт, tema. который посвятил жизнь te habla этой теме, может тебе об этом рассказать, правильно? Lo mismo con los mexicanos. То же самое с мексиканцами. Los mexicanos estamos rodeados de pirámides. Мексиканцы окружены пирамидами. Algunas casas hasta están sobre las Некоторые pirámides дома даже реально построены на них, y ni siquiera saben. и они даже ¿Por не знают ни почему. Solo son piedras y ya. Это просто камни. Y bonito, sí, Красивые, interesante. Интересно, и все. Y yo era una persona así, И я тоже был таким человеком. que yo veía las Я pirámides тоже смотрел на como un пирамиды, turista, как турист, la foto para, сюда, para las redes sociales для y социальных сетей. ya visité este lugar, ya visité las уже была playas, здесь, я была на пляже, я была там. pero un conocimiento profundo no lo А tenía некое глубокое знание не было, hasta que llegué a esta escuela. пока я не посетил вот эту школу. Y entonces él me invitó, por cierto. Кстати, он меня пригласил. Yo era mexicana, Я была мексиканкой, pero no conocía mi historia ni но mi я не знала cultura ни истории, ни культуры. con profundidad. В Simplemente, глубине. claro, conoces que hay La escuela, pirámides, los nombres. Знала Ajá. школе, ну. Sí, de la escuela. Конечно, ты los- знаешь из школы про историю, Los aztecas, los mayas. все такое. Y ya, Общие данные какие-то, que todo el mundo sabe. которые знают все. Pero ¿quiénes eran? Но кто они на самом деле были? ¿Cómo era su conocimiento? Каково было их знание? Llegó el momento en que yo conocía más sobre los dioses griegos Наступил момент, когда я знала больше о греческих богах, que los dioses чем mexicanos. о мексиканских. ¿No es cierto? Не так ли? Si yo les pregunto a ustedes sobre los dioses rusos de aquellos tiempos, de los celtas, de los tártaros, Тартари, кельтов. yo creo que me platican más de los griegos que de ellos. Я думаю, что вы больше расскажете про греческих, не так ли? Lo mismo pasó То же conmigo самое было со мной. hasta que llegué a До esta тех escuela. пор, пока я не пришла в эту школу. Y vamos a ver en qué consiste, ¿verdad? Давайте изучим, в чем она заключается.
México se funda Мексика основывается gracias a un Dios. благодаря некому Богу. Había pasado una terrible destrucción planetaria, una catástrofe horrible. Ее основание начинается, когда завершается некая планетарная катастрофа. Esa Великая планетарная катастрофа. se llamó como el diluvio universal. Это типа всемирного потопа. Y en ese diluvio И universal в этом всемирном потопе hubo muchas personas que empezaron a emigrar. было много людей, которые стали эмигрировать. Muchos, de hecho, llegaron del norte. Многие даже прибыли с севера. Decían que venían de Tula. Говорили, что они прибыли с Тулы. Ahora entienden por qué dicen que nosotros los rusos y los mexicanos somos familia. А теперь понимаете, почему говорят, что русские и мексиканцы, мы из одной семьи? ¿Quién sabe por qué? Кто его знает, почему вы это? Tula. ¿Les suena? Вам известно это название? Слышали такое? ¿Dónde hacen Samabat? Sí, exacto. Ciprianiquitos, Cipriani. Bueno, pues de esas tierras Вот с этих земель empezaron a caminar. они шли. Pasaron muchos lugares. Они прошли многие места. Eran guiados por un Dios. Их вел некий Бог. Huitzilopochtli. Это имя Бога. Y Huitzilopochtli, да. entonces les dijo que cuando encontraran un águila devorando una serpiente parada sobre un nopal, И он сказал, что они должны видеть знак змея, которая поедает орел, стоящий на кактусе. entonces, y todo eso estaría en un lago. И все это должно было быть на воде. Entonces sería el lugar donde ellos se iban a quedar asentados. Когда они увидят этот знак, это будет место, где они должны построить свою цивилизацию. Ellos se comunicaban con él Они вступали с ним в связь, в контакт a través de un gran sacerdote, через одного великого жреца, quien tenía ese contacto con él у которого был этот контакт, y que a través de los sueños le hablaba. и через сны он ему говорил. Entonces llegaron finalmente al lago de Texcoco, В итоге они прибыли на озеро Текскоко. que cuando llegas tú actualmente a Сейчас, Ciudad de México, если ты приедешь в город Мехико, va volando el avión ты летишь на самолете, y ves toda una inmensa ciudad. ты видишь огромнейший город. Eso era el lago de Texcoco. Это место было раньше озером agua. Текскоко. Это было все водой. Llegaron ahí Они прибыли туда, y había muchas serpientes и было очень много змей, y había muchos pantanos. и много болотных мест. Y en uno de ellos vieron al águila, И на одном из них они увидели орла, que representa el espíritu. который представляет собой дух. Vieron a la serpiente, Увидели змею, que representa la которая sabiduría. представляет собой мудрость. Vieron los cactus Увидели кактусы con las espinas, с колючками, que representa la voluntad. которые представляют собой силу воли. Y vieron el agua, И увидели воду, de donde surge la vida. откуда возникает жизнь. Entonces dijeron, И este тогда es они su lugar. сказали, вот это место. Aquí es donde vamos a establecer. Здесь будем мы. Claro que no había tierra, Конечно, земли там почти не было. era agua. Это была вода. Y empezaron a construir И они sobre el agua. начали строить на воде. Se dice que cuando llegó el gran conquistador Говорится, что Cortés, когда прибыл Hernán Cortés, el español, Эрнан Кортес, испанец, se когда он quedó прибыл туда, он sorprendido. был в шоке, он был очень сильно потрясен. Era una Venecia, Это была некая Венеция digamos, americana, американская, con pirámides, с пирамидами, enormes templos огромными храмами y ríos и реками, y flores. и цветами. Ellos se quedaron impactados. Jamás en su vida Они никогда в жизни se hubieran imaginado un не lugar могли así. себе представить такое место. Ese lugar lo construyeron en el agua. Это место было построено на воде. Fíjense, eso fue hace mucho tiempo. Это было давно. Algunos dicen, bueno, los aztecas es una civilización que surgió hace 1400 Это años. цивилизация, которая появилась 1400 лет назад, некоторые говорят. Y nos ponen estas И pirámides. ставят нам вот эти картинки пирамид. Esta pirámide no es azteca, es maya. Вот это пирамида вообще-то майя. Está en el sur de México. Она находится на юге Мексики. Pero bueno, son pirámides. Ну ладно, это все-таки Y пирамида. también es México. И тоже Мексика. Entonces, estas construcciones no pertenecen a esta época. Строения не принадлежат этой эпохе. Muchas de estas construcciones actualmente se encuentran bajo las Строения montañas, в настоящий момент находятся под горами, porque fueron antes del diluvio universal, потому что они принадлежат еще эпохе до потопа. que nosotros también tenemos leyendas e historias. У нас тоже есть на этот счет легенда и история. Obviamente estas pirámides, Очевидно, эти пирамиды en aquel tiempo cuando la persona tenía mucha conciencia, человек обладал очень высоким уровнем
осознанность. Podían hacer cálculos matemáticos y ponerlas directamente en conexión con el sol o con las estrellas. Делать расчеты математические и войти в связь с Солнцем и звездами. Entonces, tenían muchísima conexión en forma espiritual también. Тогда у них была сильная связь с Духом. En cuanto a la religión, ellos tenían un concepto de dioses, de muchos dioses o muchos В señores. отношении религии у них была концепция многих богов или многих господ, как они говорили более точно. Pero así como nosotros tenemos un Dios que se llama Jesús, У el нас Cristo, есть Бог, Иисус Христос, y que fue humano, ¿verdad? и который был человеком, Y que se murió y que и resucitó. который умер и воскрес. Pues ellos también tenían dioses. У них то же самое было. Y todos Тоже были ellos боги. eran И humanos. все они были люди. Y todos ellos И все они murieron y умерли, resucitaron. и все они воскресли. Así que dices, no nada más uno, no, Так, muchos. значит, не один, да, многие, да. Y ellos eran considerados dioses. И они о них говорили как о богах. То есть Como их считали nosotros богами. actualmente consideramos al Cristo como Как мы Dios. сейчас говорим о Que Христе, fue un как о hombre, Боге, как что был Y que lo человеком, mataron. что его убили. Y bueno, así так fue далее. aquí, en esta época ya actual. En esos tiempos también existieron esos hombres, Тоже существовали эти человеки. pero cada uno desarrollaba una Каждый capacidad из них diferente. развивал разную способность. Se разные parece mucho al качества. cristianismo. Это похоже очень на христианство. Tenemos ángeles que curan, Есть у нас ангелы, которые лечат, hay ángeles que te dan fuerza, есть ангелы, которые дают силу, hay otros que vencen demonios. есть, которые побеждают демонов. Y así, ¿no? Cada quien tiene como un atributo У каждого есть какое-то свойство. y son ángeles. И это ангелы. Sí, como Miguel, que es el de los ejércitos. Михаил, архангел войск. Да? Sí, si vemos a Rafael, pues es el Или que как cura. Рафаэль, это тот, который лечит, исцеляет, Gabriel es el mensajero Gabriel y anda dando cartas a todo el mundo y dando informes. дает информацию, которая дает весть. Lo mismo, То же самое было здесь, pero con cuerpo humano. но с человеческим телом. Qué interesante, ¿no? Как интересно. De hecho, ellos formaron una ciudad que se Они llama... построили некий город, который Теотиуакан. назывался Теотиуакан. ¿Han oído hablar de ella? Слышали про него? ¿No? ¿Sí? Sí, ok. Es una ciudad preciosa. Это прекрасный город. Vamos, los llevo. Пойдемте, я вас поведу туда, если хотите. Es una calzada enorme con pirámides del sol y de la luna. Там есть широченные улицы или проспект с пирамидами и храмами. Y ahí se dice que el nombre Y significa donde los hombres se convierten en dioses. Само название этого места – это место, где люди превращаются в богов. Entonces, hombres, Люди или en el человеки. sentido más completo de la palabra, Человеки в самом полном смысле этого слова aún no hay. еще нету. Pero podemos llegar a ser hombres. Но мы можем стать человеками. Y después podemos llegar a ser И потом можем стать ese estado divino достичь этого состояния que божественного, alcanzaron estos hombres. которое достигали эти человеки. Obviamente entendían que existían muchos Очевидно, cielos они понимали, что существует много y el небес, infierno, и что существует ад, y que existían distintas и áreas. что существовали разные области. La zona física, Физическая зона. que es aquí donde los seres humanos entrenan para ser И hombres люди тренируются, чтобы стать человеками. y después alcanzar esos estados super divinos И затем достичь этого сверхбожественного para состояния. alcanzar esos cielos, que son 13, Небес, которых 13. o ese infierno, Или этот ад, que son 9 regiones. в котором 9 регионов. ¿Ok? Claro, en todos hay seres conscientes Во всех местах y hay un orden y есть jerarquías, сознательные существа, igual que en есть cualquier otra religión. иерархический порядок, как в любой другой религии. Entonces, obviamente los aztecas Соответственно, o el ацтек panteón azteca или ацтекский пантеон es algo muy interesante porque coincide con muchas otras religiones. совпадает со многими другими религиями. El panteón azteca que Ацтекский пантеон estaba formado por una dualidad, составлен из двойственности. el papá y la mamá de todo lo creado, Отец и матерь всего сотворенного. Omexíhuatl y Ometecutli. Умсиботель и Уматекухтли. Ellos fueron el señor y la señora de la dualidad. Они являются господином и госпожой двойственности. Y esto se parece mucho a su bandera rusa que tiene un águila con dos cabezas, Это очень сильно напоминает русский герб, где две головы орла, que habla de la dualidad. который говорит о двойственности. La fuerza femenina, la fuerza masculina que da vida a todo. Мужская и женская сила, которая дает жизнь всему. Pues estos dioses Эти боги, tuvieron hijos, у них obviamente, были дети.
muchos, много. pero en realidad se habla de 4. Но 4 principales. говорится о 4 главных. Tecachlipoca, Huitzilopochtli, Quetzalcóatl y Xipetotec. Tezcatlipoca, Huitzilopochtli, Quetzalcóatl y Xipetotec. ¿Запомнили? Sí, ya están ahí. Vamos a ver a cada uno de ellos y cómo es que estos seres, después de trabajos И conscientes, как эти существа после сознательных трудов lograron el dominio de ciertas áreas y el conocimiento perfecto de esa región. достигают владения, обладания определенными областями и знания этих областей. Empecemos por Huitzilopochtli. Начнем с Huitzilopochtli. Huitzilopochtli se dice que Говорится, fue concebido он был зачат también por obra y gracia del Espíritu Santo. тоже по благодати Святого Духа. Sucedió un día. Это случилось однажды. La leyenda cuenta que su madre barría el templo. Говорится, что его мать мела, подметала храм. Su madre es Coatlicue, Его матерь это Кватликве, la mujer de la falda de serpientes, женщина, у которой змеевидная юбка, que tiene una cabeza con 2 у serpientes, которой голова с 2 змеями, que conoce lo bueno y lo malo, которая знает добро и зло, que es la madre de todos los dioses. которая является матерью всех богов. Y ella barría. И она подметала. Y un día И однажды vio una pluma. увидела перо. Le gustó mucho. Ей очень понравилось перо. Clásico de las chicas, ¿no? Cuando te gusta algo que brilla, Классика девочек, да? lo agarras Нравится красиво, ты его поднимаешь. y se lo guardó И она его спрятала en la falda. в юбке. Y quedó embarazada. И забеременела. Ups. Yo les digo que fue por obra y gracia del Espíritu Я Santo. сказала, что это было благодать Святого Духа. Или что-то такое. Entonces, sus И hijos, тогда ее дети, los 400 urianos, 400 южан, dijeron no puede ser. сказали, не может быть. ¡Qué vergüenza! Какой стыд. Это позор. ¿Cómo pudo hacer eso nuestra madre? Как могла поступить так наша матерь? Está embarazada. Она забеременела. No, no puede ser. Это не может быть. Tenemos que matarlo. Мы должны убить ее. Matar a la madre. O sea, imagínense. Матерь, представьте себе. Terrible. Así que Страшная вещь. Coatlicue, И тогда Кватликве, estando embarazada, будучи беременной, entiende que sus 400 hijos, понимает, что ее 400 детей, comandados por Coyolxauhqui, которыми командует Коюшаутли, la van a matar. ее убьют. Y escucha la voz de su hijo. И она слышит голос своего сына, Y le dice, no te preocupes, mamá, который говорит ей, не волнуйся, мама, yo te voy a proteger. я тебя защитю. Pero está dentro. Но он еще внутри. Cuando llegan los 400 urianos Когда прибывают 400 южан y al mando de Coyolxauhqui, под командованием Коюшаутли, van a atacar a la madre ya para matarla. они атакуют матерь, чтобы ее убить. Y sale И Huitzilopochtli. тогда возникает Huitzilopochtli. Y se dice que salió ya transformado en un hombre total, И он вышел уже полностью трансформированный в человека, con una serpiente de fuego, имеющий огненную змею, con el cual uno solo, acabó con los 400 hermanos с помощью которой, с этой змеей, он один покончил со всеми 400 этими y mató a su hermana. и убил ее сестру. La rompió en muchos pedazos Разбил ее на куски, разрубил на куски y la subió al cielo. и поднял на небо. Y ahora es la luna. И теперь это луна. Y por eso vemos formas o sombras en la luna, И поэтому говорится, что мы видим тени на луне. И porque son формы, partes de su cuerpo. потому что это фрагменты ее тела. Y ella cuidará la noche. И что она будет беречь ночь. Y él, Huitzilopochtli, es el sol Huitzilopochtli — это солнце, que nos dará la vida. которое дает нам жизнь. Y siempre hay una lucha entre Всегда будет Huitzilopochtli борьба между y Huitzilopochtli Coyolxauhqui, и Коюшаутли. el día День y la noche. и ночь. Interesante. Интересная история, да? Tlaloc. Тлалок. Este dios Этот бог era encargado de las aguas. отвечал за воды. Un maestro experto en dar la lluvia, Это мастер-эксперт в том, чтобы предоставить дождь, los granizos, las tormentas, Grad, los буря. rayos, молнии, todo, o sea, todo lo que corresponde con el agua, dentro de la tierra y en los mares. под землей и в морях. Este dios Этот бог, siempre tenía sus templos en las montañas, arriba. его храмы всегда были в горах. Estaba rodeado de nubes. Он всегда был окружен Se dice тучами. que
junto a él estaban los Tlalocans. Говорилось, что рядом с ним всегда были тлалоканы. Y este lugar donde él vive es un cielo, es el cuarto cielo. И что это место, где он живет, это 4-е небо. Que es un paraíso lleno de cascadas, de lagunas, de flores, de frutos. Райское место, полное водопадов, цветов, рек. Y que cuando alguien muere ahogado И что говорится, что если кто-то погибает от воды, o muere la mujer dando a luz a un hijo, или женщина погибает в родах, o cuando mueren por un rayo, или когда кто-то погибает от молнии, van a ese lugar. то отправляется в это райское царство. Qué interesante, ¿no? Интересно. Bueno, este dios, Это Tlaloc, Бог Тлалок. se dice que tenía muchos niños conscientes allá arriba en las nubes. Говорится, что у него было очень много детей сознательных на небесах. Y que cuando rompen sus cántaros estos niños donde llevan el agua, Эти дети разбивают какую-то чашу или какой-то кувшин с водой, viene la tormenta, la lluvia. то тогда падает молния и гром. И Hay начинается буря. canciones Есть тучи, que no vamos a cantar ahorita которые мы не будем сейчас петь, porque no queremos que llueva, потому что мы не хотим, чтобы пролился дождь. pero sí Прямо funcionan, сейчас. Но это реально работает. aunque ya está medio nublado. Хотя уже есть предпосылки к дождю. Esas canciones son muy sencillas Это очень простые песни. y ayudan a que venga la lluvia. И они помогают, чтобы вызвать дождь. Entonces, Tlaloc es uno de los dioses al que obviamente se le pedían cosechas, Тлалок pedían las это Бог, lluvias, которого просили урожая, дождей. y se dice que si él se И enojaba, говорилось, что если он обидится, entonces venían las sequías тогда наступала засуха. y no había cosechas. И не было урожаев. Ujú. Ok, entonces vamos a ver un video. Yo espero que funcione. Давайте посмотрим видеоролик. Encontraron se dice que es la esposa de Dale. Tlaloc. Говорится, что это Museo Nacional de Antropología. музей антропологии. Ok, vamos a México. 4 минуты видео. Dios de la lluvia. Тлалок, бог воды. Al director de la construcción le fue encomendado el Директору trabajo de конструкции piezas que se iban a поручили poner en el nuevo museo. собрать археологические Dios de la lluvia. находки. Один из них это был Тлалок. 67 toneladas. 157 тонн En el pueblo de Huatlinchan, a 50 за kilómetros 50 километров от города Мехико. se cavó un foso de 3 Раскопали трехметровую яму, чтобы его погрузить на платформу. Построили специальную платформу 24 метра длиной и 6 шириной, чтобы погрузить его. Всего вес составлял 250 тонн, все общий вес этой платформы вместе с грузом. Ее должны были привезти к музею. Люди, которые смотрели с печатью, видели, как покидает это изваяние их место. Перемещение, за ним следили, в общем, и эту операцию проводили археологи и архитекторы. Обрезали около 300 кабелей и 25, по-моему, линий высокого напряжения. А 163 тонны. Неплохо. 175. 175? Это любопытно, что несмотря на то, что прогноз погоды не предвещал никакого дождя, как только Тлалок, как только изваяние въехало в город, сразу пролился очень сильный ливень. И вообще, это очень необычно в это время года, дождей обычно не бывает. Проезд Тлалока вокруг Сокола, это местная Красная площадь. Изваяние Бога было перемещено до леса Чапultepec
В итоге пересек весь город и приехал на то место, где он сейчас расположен в столице. Прежде, несмотря на то, что это была полночь, когда он проехал через город, около 60 тысяч зрителей с энтузиазмом провозглашали прибытие этого изваяния бога Тлалока. Монолит, который веками стоял, теперь стал ровно вновь посредством точной технологии был поставлен на место. Это он. Тлалок, бог воды. Национальный музей антропологии. Cuando llegamos a Ciudad de México y estamos en el parque de Chapultepec, Когда мы приезжаем в город Мехико, находимся в парке Чапультепек, в столице, puedes ver precisamente a Tlaloc, вы как ahí, раз там parado. на входе, там рядом с входом, можете увидеть вот это изваяние Тлалока. Pero solo es una piedra, ¿no? Ты смотришь, и это просто какой-то камень. Solo es una piedra. Это просто камень, ¿Que representa a quién? который представляет кого? A un hombre Одного человека, que conoció los misterios del agua который познал тайны воды y se convirtió en el dios del agua и превратился в бога воды, y que puede hacer milagros, и который может творить чудеса. como hacer llover en un día muy soleado Как заставить пролить дождь в очень солнечный день, cuando no se pronosticaba la lluvia. когда вообще даже никто не предвещал дождя, никакой прогноз. Piedras. Это просто камни, просто камни. Ese es el museo. Vamos ahora a Quetzalcóatl. Давайте теперь поговорим о Quetzalcóatlе. Quetzalcóatl es uno de los dioses más importantes en México. Quetzalcóatl — это один из самых главных богов в Мексике. Se dice que era como el Cristo Говорится, mexicano, что это был как мексиканский Христос. que llegó como hombre entre los toltecas О нем говорится, что он прибыл как человек среди тольтеков. y les enseñó todas las artes, la música, Что он el обучил arte, искусству, el tejer los музыке, tejidos de fibras как naturales. шить одежду из натуральных волокон. Les prohibió los sacrificios humanos que había impuesto su hermano. Запретил жертвоприношения, которым обучил его брат. Tecachlipoca. Его брат Текшкатлипока. Y Quetzalcóatl les enseñó И a ser Quetzalcóatl hombres. научил людей, как Les enseñó a стать construir pirámides. человеками. Он обучил их строению пирамид. Les enseñó a controlar sus emociones. Он обучил их контролировать свои эмоции. Les enseñó a desarrollar su luz interior. Он обучил их, как развивать внутренний Les мир. decía que tenían que estar despiertos de día y de noche. Он говорил им, что надо быть пробужденными, быть бдительными днем и ночью. Pero los toltecas decían, Но тольтеки говорили: nosotros somos toltecas, no somos hombres. мы тольтеки, мы не человеки. Y Quetzalcóatl solo quiere a los hombres. А Quetzalcóatl любит только человеков. Entre las múltiples batallas que tenía Tecachlipoca con Quetzalcóatl, Среди множественных баталий, которые были развязаны между Quetzalcóatlом и Тешкатлипокой, se dice que un día le dio de tomar pulque. однажды говорится, что он дал Quetzalcóatlу выпить пульке. Es como nosotros ahora conocemos el tequila Ну, это как, вы знаете, текила, да? de un cactus. Из кактуса делается. Из También el pulque, pero es otro tipo de cactus. Пулька — это тоже из кактуса, но Es другого una- типа. Un licor fermentado que sacan de líquido Это ферментированный ликер, который получается из жидкости y que es un poco espeso. и который немного густоватый. Es como quisiel, Это как кисель. sí, como cuas. Класс. Y empezó a tomar И он выпил это. y le gustó И ему понравилось, porque era muy dulce. потому что это было очень сладко. Y entonces llamó a su esposa И он позвал свою жену. y se dice que perdió ese estado consciente de divino que И tenía говорится, что после этого он потерял это божественное состояние, в котором он находился. porque comió del fruto prohibido. Потому что съел запретный плод. Entonces llegó Tecachlipoca И тогда пришел Тецкатлипока. y se vio ante su espejo. ¿Cómo? Se vio ante el espejo de Tecachlipoca, Quetzalcóatl. И Quetzalcóatl увидел себя в зеркале Тешкатлипока.
Ese espejo permite ver todos tus errores. Это зеркало, позволяющее видеть все твои ошибки. Y cuando Quetzalcóatl se vio al espejo, И когда Quetzalcóatl увидел себя в зеркало, se vio a sí mismo anciano, увидел, что он пожилой и старый. aun cuando era muy joven. Несмотря на то, что был молодым. Había perdido toda su vitalidad. Он потерял всю свою витальную силу. Había comido ese fruto. Он съел этот запретный плод. Y lleno de vergüenza, И полный стыда se fue ушел. y llegó a Cholula. И ушел в Чолула. Y construyó la pirámide más grande de México, Самую большую пирамиду в Мексике. en donde estudió la mente, Где он изучил ум. en donde estudió perfectamente cómo es que nuestras pasiones, Где он изучил, как страсти nuestros человека, deseos, как наши желания, nuestra mente y nuestra mala и voluntad наша злая воля nos llevan a cometer delitos, ведут нас к совершению ошибок и con los преступлений, cuales perdemos todos nuestros valores посредством которых мы теряем все свои y ценности dejamos de ser hombres. и перестаем быть человеками. Y esa pirámide tiene muchos laberintos. Пирамида, у нее много лабиринтов. Es precioso ese lugar. Это прекраснейшее место. Vamos. Поехали туда. Y ahí И как раз там empezó a estudiar la mente, que он tiene начал 49 изучать ум, niveles, у которого 49 уровней. en donde cada pensamiento que tienes Каждая мысль, которая у тебя есть, tiene una profundidad mucho más имеет interna, очень большую глубину внутреннюю. de voluntad, Там и воля, de deseo желание y de otras fuerzas. и другие силы. Entonces, Quetzalcóatl, después de haber trabajado ahí unos 30 años, После того, как работал там 30 лет, se dice que se fue a Coatzacoalcos что он ушел в Quetzalcóatlus, y ahí en Coatzacoalcos hizo una cruz и в Quetzalcóatlus он составил крест y se fue al mar и отправился в море. para morir en el mar. Чтобы умереть в море? Ajá. Ага. Este Dios Этот Бог, dijo, voy a regresar en Seacatl. я вернусь в Сеакатль. ¿Ok? Вместе с такой. O sea, terminó amarrado a una cruz. Fue un proceso muy interesante, ¿no? Era un Dios, se convirtió en hombre, Превратился в человека, perdió el estado de hombre, потерял состояние logró otra человека, vez el estado de hombre, вернулся в состояние человека, alcanza el estado otra vez de Dios, достигает состояния Бога, se amarra a la cruz привязывается к кресту y se va al mar. и уплывает в море. Qué interesante. Интересно, да? Bueno, Ладно. además se dice que él es el encargado de crear las nuevas razas, los nuevos Кроме того, soles. говорится, что он является тем, кто отвечает за создание новых рас, новых солнц. Cuando vino el diluvio universal, Когда начинается всемирный потоп, que fue creado por Chalchihuitle, una diosa который был вызван богиней Чальчиуитля, del agua, богиней воды, junto con Tlaloc, obviamente. вместе с Лавоком, конечно. Destruyeron la pasada civilización Они разрушили предыдущую цивилизацию. y Quetzalcóatl И Quetzalcóatl bajó al infierno, спустился в ад, sacó los huesos, вытащил кости. claro, después de haberse puesto de acuerdo con el dios del infierno, Конечно, договорился с богом ада, que se llama который, как его зовут? Mictlantecutli. Миклантекутли. Pero el dios del infierno le hizo una trampa. Но бог ада ему подставил, подставу, короче, O sea, lo engañó. обманул его. Y cuando él iba a recoger los huesos de nuestros antepasados, Когда он должен был забрать оттуда кости наших предков, mandó unas lechuzas. он отправил этих филинов, нет, этих сов. Y en el momento en que él iba cargando los huesos, И когда он шел уже с костями, las lechuzas lo asustaron то совы его испугали, y se le cayeron los huesos. и он рассыпал все кости. Después los volvió a recoger. Он снова их собрал. Se dice que por eso todos somos diferentes, Поэтому говорится, что все люди теперь отличаются. de diferentes colores, de diferentes tamaños, etc. Разного роста, разного, все получилось. Esos huesos los mezcló con maíz, Эти кости он смешал с маисом, с кукурузой. la semilla más importante en México, Самое главное, семена y sus Мексики. propias sangre. И со своей собственной кровью. Y de ahí surgimos оттуда nosotros, Говорится, что вышли все мы. el quinto sol. Пятое солнце, все O человечество. sea, es muy importante este Dios, ¿sí? То есть это очень важный Бог. Y siempre está cuidándonos, Всегда он бережет y нас, siempre está atento de и всегда nosotros. он следит за всеми нами. Y Él trajo del cielo el maíz para los hombres. Именно он принес кукурузу с неба. Se transformó en una hormiga, Он превратился в муравья, entró en la montaña de Tula. вошел в гору Тулы. ¿Quién sabe dónde está Tula? Кто знает, где это находится?
Y en esa montaña de Tula И в этой горе Туля se llevó unos granitos de maíz он забрал, да, y se los llevó a los mexicanos. семена кукурузы и вручил их мексиканцам. Y si ustedes se dan cuenta, Если вы обратите внимание, la semilla que da muchas semillas es el maíz. то растение, которое дает больше всего семян, это как раз кукуруза. Aquí siembran trigo. Здесь сеет Bueno, пшеницу. de una plantita te salen, no sé, 15, 10. Сколько зерен получается от одного растения пшеницы? 15-20? Y de una semillita de maíz, ¿cuántos granos de maíz salen? Сколько семян кукурузы получается? А там пару початков как минимум. Muchísimo. ¿Ok? Por eso se dice que es un regalo de los dioses. Поэтому говорится, что это дар богов. De Quetzalcóatl. Quetzalcóatl. Ok. Tonatiuh Tonatiuh. es el dios del sol. Это бог солнца. Se representa aquí en el centro de nuestro calendario o nuestra piedra solar. Imенно его лицо представлено в солнечном камне. Esta piedra solar se construye por uno de los emperadores mexicanos para relatar los distintos soles que han existido, la historia del planeta Tierra. Одним из императоров Мексики был построен этот календарь, чтобы рассказать все солнца, все человеческие цивилизации, которые были на Земле. Porque para nosotros solo estuvo el diluvio universal y ya, ¿verdad? Потому что обычно люди только помнят о всемирном потопе и все. Y no sabemos qué hubo antes. Они не знают, что было раньше. Bueno, los aztecas sí lo saben. Но Ahí está. азтеки это знают. Decían que primero surgieron los hombres dioses, Сначала появились люди-боги. los Ocelotonatiuh, Оселотонатиуh. o sea, el sol tigre, То есть солнце-тигр. que nunca perdieron su estado divinal, que siempre fueron dioses. И они никогда не потеряли свое божественное состояние, всегда остались богами. Después vino el segundo sol, Затем наступило второе солнце. el Ejecatotlanatiuh, Эхекатотонатиуh. el sol del aire, Солнце воздуха. quienes también fueron dioses divinos, И тоже были божественными богами. pero que al final degeneraron В конце они деградировали в людей. y los exterminaron И с ними покончили por el viento, ветра, huracanes. ураганы. Después vinieron los terceros, Затем третье. los del fuego y del aire. Воздуха и огня. Ellos son de Ejecatotlanatiuh, en este caso. Эхекатотонатиуh. Ellos se encargaban de desarrollar la capacidad humana al máximo. Al principio eran dioses Человеческие способности. Después llegamos a ser hombres. Богами, потом стали людьми. y cometieron el terrible error que cometió Quetzalcóatl. Потом стали человеком, потом стали людьми, совершили то, Y что dejaron de ser hombres. Quetzalcóatl, перестали быть человеками. O sea, quiere decir que su conciencia ya no está despierta, ya no saben ni quiénes son, ni por qué existen, Не ya. было пробуждено, они уже не знали, кто они такие, откуда прибыли. Ya no saben ni cómo se llaman, el por qué, para qué Не nacemos, знали sí. ни зачем родились. ни кто Eso такие. sucedió en esa raza, Это произошло в этой расе. que es cuando hablan de que Adán y Eva se comieron el fruto prohibido y ¡chum! Para Это afuera. соответствует как раз тому моменту Библии, где говорится про Адама и Еву, что съели запретный плод. Es esa época, que eran muchos hombres y muchas mujeres que cometieron el error de ese Речь шла tiempo. о многих людях, многих мужчинах и женщинах, которые совершили то же самое. Y debido a ese error, И из-за этой ошибки los dioses los destruyeron боги их уничтожили por el fuego огнем y por las terribles volcanes que habían haciendo erupción en todas partes y и terremotos. извержениями вулканов и землетрясениями. En ese tiempo terminaron los dinosaurios, en В ese то tiempo время hubo как раз mucho. прекратили существование Fue terrible. динозавры и так далее, и так далее. Fue muy terrible esa época. Это Después была vino ужасная otra эпоха. época, Затем наступила другая эпоха, en donde ya no eran dioses, где они уже не были богами. eran hombres. Это были люди, человеки. Sí, pero comprendían que existía Dios, sabían que Они existía понимали, что есть Sí, Бог, y hicieron construcciones piramidales, делали тоже пирамиды, preciosísimas прекраснейшие ciudades, города, sabían el uso de la luz, de los cristales, использовали свет, кристаллы, hacían unas construcciones maravillosas, bueno, eran делали increíbles. чудесные Pero вещи, desafortunadamente, невероятными, но, к сожалению, al final también perdieron el estado humano. тоже потеряли человеческое Y al состояние. perder ese estado humano, Потеряв это человеческое состояние, los destruyeron con el agua. были разрушены водой. Quetzalcóatl nuevamente vuelve a ser la humanidad y ya sabemos cómo. Quetzalcóatl снова строит новое человечество, Y surge Tonatiuh, и возникает Tonatiuh. quien es el sol que nos ilumina ahora И солнце, которое сейчас нас y como освещает. somos nosotros actualmente. И это мы, нынешняя цивилизация. Tecachlipoca, ya sabemos de él, ¿verdad? Тепока, вы уже помните, да? Es el malo de la película. Это, O sea que siempre hay uno malo. это тот, который нехороший персонаж из фильма. Sin embargo, tiene algo interesante. Но, тем не менее, у него есть что-то интересное. En su espejo В его de зеркале obsidiana
обсидиановом зеркале, podemos ver precisamente мы можем видеть как раз todos los pecados все gрехи de los hombres y de los dioses. людей и богов. O sea que no solamente es tan malo, sino que también te muestra quién То eres есть realmente. он не только является каким-то плохим персонажем, он тебе еще показывает, кто ты такой. Chalchihuitle es la que hizo la inundación del diluvio. Это та, которая произвела наводнение всемирного потопа. Y se dice que ese monolito que vimos en la película И говорится, что вот этот монолит, который мы видели в фильме, es ella, это она. que no es Tlaloc, Что это не sino que Тлалок, es что ella, это она, la diosa del agua. богиня воды. Y se dice que los niños cuando querían aprender a nadar hacían unas figuritas de barro, Когда хотели Muñequitos научиться de barro. плавать, они делали такие фигурки los echaban al río из глины, потом y después se metían a nadar а потом уже погружались сами. y que así no se ahogaban. И что вот таким образом это была техника, чтобы не утонуть. Interesante. Интересно. Centeotl es el dios del maíz. Кто? Centeotl. Сентеотль — это бог кукурузы. Obviamente es uno de los dioses más importantes porque es el de la Один comida. из самых важных богов, потому что касается пищи. Y se dice que cuando viene la primera cosecha del maíz, Наступает первый урожай кукурузы, limpian el maíz люди очищают кукурузу, y parten la mazorca a la mitad разрывают початок напополам y gritan, Centeotl, и кричат «Сентеотль». permítenos recoger hasta el último grano de maíz. Позволь нам собрать до последнего початка. Ajá. Tlaltehuitli, Да, так вот, ella es la diosa tierra. это богиня земля. Quienes combatieron contra ella fue Tecashlipoca y Quetzalcóatl Те, кто боролись против нее, это были Тешкатлипока и Quetzalcóatl al principio de la creación. в начале творения. La destruyeron Они с ней покончили, разрушили ее. y de ella formaron las montañas, И из нее построили горы, formaron los continentes континенты y las aguas. и воды. Es la diosa tierra, Это богиня земля, pero está viva. но она жива. Y cuando los hombres o humanos de esta tierra la hacen enojar, Люди нашей земли ее раздражают, levantará a sus hijos, она поднимает своих детей. que son las montañas y los volcanes, Это горы и вулканы, para destruir a esos hombres. чтобы разрушить людей. O levantará los mares, Или поднимает моря, porque la hicieron enojar. потому что они разозлили ее. Pues sí, ¿a quién se le ocurre poner bombas y destruir tu propia casa? Да, кому в голову приходит идея в нее заправить бомбы и разрушать свой собственный дом? Solo a nosotros, ¿no? Только нам, да? ¿Qué pasa? Pues la Ну, так. despiertan, Что происходит? Мы ее se mueve будет, она двигается, y sus hijos и se дети levantan поднимаются. y dicen, ¿qué haces con mi mamá? И говорят, ты зачем на мою маму наехал? ¿O no harías lo mismo? Или это не то же самое? Pues sí, ¿no? Es una diosa Это bogиня, y tiene hijos и у нее есть дети. y nosotros la molestamos. И мы ее иногда раздражаем, Ok. задеваем. Huehueteotl es el dios del fuego. Huehueteotl, бог огня. Con esto terminamos, ¿eh? С этим, это уже последний. Es el dios del fuego, el más importante. Это один из самых важных богов. Se representa como un anciano Представляется как старец, que lleva el fuego, который несет огонь, que da la vida a который todos дает los hombres, жизнь всем людям, que da la vida en который todo el дает universo. жизнь во всей вселенной. Y se dice que cuando un bebé Говорится, nacía, что когда ребенок рождался, tomaban un pequeño carbón они брали маленький уголек y lo pasaban cerca de su ombligo, и проводили его рядом с пупком ребенка, que la fuerza de Huehueteotl, de vida, чтобы сила Huehueteotl, жизни, сила жизни Huehueteotl, esté en tu cuerpo пусть она будет в твоем теле y te dé la fuerza и даст тебе силу, para convertirte en hombre. чтобы превратиться в человека. Muchas gracias. Спасибо большое. Bien. Llegó, claro. Конечно, вышло солнце, да. Por favor, si les interesan nuestras conferencias, Пожалуйста, если вам интересны наши лекции, aquí está nuestro código. фотографируйте код. Escriban, conferencias son gratis. Это наши контакты. Вы можете зайти по этому QR-коду в наши контакты, сфотографируйте его, пожалуйста, сохраните себя. Yo me llamo Xiomara, mi esposo Alexei. Y bienvenidos a nuestras clases. Muchas gracias. И приходите на наши лекции, очень интересные темы. У нас проводятся занятия понедельник, среда, пятница, обычно онлайн или очно.
на севере Москвы, там по зеленой ветке, в общем, посмотрите, все контактные данные можно увидеть по QR-коду или спросить по телефону. Sí, además tenemos folclore, culinaria, etcétera, etcétера. Hay muchas Когда у cosas. нас есть еще фольклор, Aquí если hay кого-то invitaciones. интересует танцы, испанский язык, Приглашение есть, возьмите свое. лекции, Спасибо. возьмите листовочку, здесь есть. Y show у нас будет одна лекция. У нас будет еще одна лекция. Да. Sobre refranes y dichos mexicanos. Мексиканские поговорки еще будут.